Любовь. Любовь — сильнейшее чувство на свете. Так говорится в фильмах, пишется в книгах, поется в песнях. Я никогда не испытывал этого чувства до недавнего времени. Прямо сейчас я стою и смотрю на любовь всей своей жизни и не могу отделаться от мысли, что мне никогда не быть с ней. С ним. Этот проницательный взгляд. Эти выщипанные брови и прекрасная улыбка, говорящая о царском происхождении. А эта борода, с которой он правда похож на террориста-смертника, но все же да. Этой бороде поклоняются миллиарды разумных существ во вселенной. И он смотрит на меня. Смотрит. Я так не могу. Я пойду спать. Конечно, вряд ли я засну так быстро, придется еще... Тьма окружила меня со всех сторон. Она поглощает меня. Но тут я услышал его. «Привет, сын. Не ожидал снова увидеть тебя здесь. Я не верю своим глазам. Он стоит передо мной. Он здесь. Поприветствую его, Хаван». «Той, той», — пролаяла вшивая псина. «Ну, на самом деле она не такая уж и плохая. Просто потрепала время. Бедный песик. Опять пьет. Добро пожаловать на мою пустошь. Сегодня особенный день. Он смотрит мне в глаза. Он смотрит своими глазами в мои глаза». Его борода смотрит своими глазами в мои глаза. Моя внутренняя богиня пляшет. Он достал пушку. Он выстрелил в меня? Пидор! Теперь доставай все, что есть у тебя в карманах. Хорошо, сказал я с безумно серьезным лицом. И я достал все, что было. Крышки, бумагу, чипсы, будку доктора Кто, наушники, семечки, обои, вторые наушники на случай, если вдруг первые порвутся. Кисточку, лак для волос, оторванную руку для игры в незнакомку и медикс. Медикс? Мы сразу нашли общий язык. Он был моим Питером Паркером, а я был его Мэри Джейн. А ты Гвен Стейси, ты сдохнешь. Бедный песик, снова за свое. Я думал, это будет продолжаться вечно. Я и мой Мэдисон. Но прозвонил будильник, мне пришлось встать, пойти в универ, я вас обманул, не хожу в универ, сейчас сессия, короче, встал, пошел, поел, пришел, посидел, посмотрел удяхи, лег спать, и я снова с тобой, мой милый друг, моя... Кутикула. Мэдисон. Создана при поддержке всех натуралов страны.